Приветствую в этот солнечный день, зимний солнечный день, вас на своем канале любители орхидей. Девочки, перед вами моя покупочка, которую я вам показывала, презентовала месяца 2-3 назад, точно не помню. Это красавица Майя. Посмотрите, до сих пор держит цветы, цветет и радует. Но уже радует вот такими, смотрите, белыми цветочками, не желтенькими, а уже она выцвела. Майя выцветает. Хоть не было особо у нас солнечных дней, но со временем цветение приобретает вот такой вот белый оттенок. Губка тоже тускнеет. В общем, яркость уходит. Сродни орхидеи попугай. И вот сегодня утром я заметила, что два нижних цветочка на основном цветоносе вот так вот поникли, девчонки. Все мы знаем, это признак того, что орхидея сворачивает свое цветение, свое долгое цветение. Майя очень долго держит цветочки. Я пытаюсь ее развернуть, у нее цветы растут, как-то, знаете, не оформлен цветонос, цветочки формировались у садовника, и как-то вот они в разные стороны развернули свои бутончики. Девочки, и вот этот первый признак, что вот так вот все, заканчиваем цветение, натолкнул меня на мысль, а что ж там с листьями, а что ж там с корнями? И я опустила свой взгляд в горшок. Посмотрите, тут еще этикетка торчит у нас. Она у нас не пересажена. Я не спешу никогда пересаживать. И вот смотрите, что я вижу. Вот. То есть орхидея полностью переключила свое внимание с цветения на вегетацию. Посмотрите, девочки. Видите? Из серединки торчит кончик нового листика. То есть все. Процесс цветения заканчивается. Начинается другой, не менее интересный процесс наращивания листвы и корней. Что тут по корням? Корни у нее были, в принципе, в таком хорошем состоянии, видите? Но пока проклюнувшихся кончиков я не наблюдаю. Но какие-то сорта стартуют с того, что они начинают растить корни, а потом начинается рост листа. А вот Майя, она, видимо, из тех, кто сначала начинает рост листика, а потом уже к этому процессу присоединяется и корневой рост. В общем, все, девочки. Можно сказать, что еще, наверное, недельку-другую она подержит цветочки, но процесс уже начался. Вот такая вот симпатюля. Конечно, очень хочется получить в свою коллекцию небольшую Майю бабочку, но если будет такая возможность, она очень симпатичная, очень нарядная, судя по вашим видео, которые выкладывают в YouTube орхолюбители. Но Майя тоже, в принципе, симпатюлечка. Она веснущатая. Посмотрите, как выглядит ее язычок. Язычки пламени, так я их называю. Вот такой вот краб. На сепалиях он отличается, этот краб на нижних. В общем, радовала она меня очень долго своим цветением. Девочки, аромата я от нее не учуяла. Может быть, потому что я ее приобрела уже с таким цветением сформированным. Уже были все бутончики открыты, и она уже в торговом центре находилась не одну неделю, я так понимаю, и не было никакого аромата. Напишите в комментариях, у кого есть Майи, есть ли какой-то аромат, ощущаете ли вы его. Ну, в общем, я это узнаю только лишь тогда, когда появится новый домашний цветонос. Листовая пластина у нее
развита не слишком. Причем, видите, какая-то она односторонняя, однобокая. Посмотрите, с правой стороны, вы можете это наблюдать, 3, да? 3 листовые пластины. Слева только одна. Ну вот, надеюсь, сейчас ситуация будет выравниваться немножко в левую сторону, потому что появился листик. Я так подозреваю, что он будет левосторонний. Девочки, поливаю я ее в кашпо нижним поливом. Она подтягивает корешками водичку. И ей этого хватает. Намокает грунт. Не спешу я пересаживать вновь купленные орхидеи. Даю возможность корневой завладеть всем пространством горшка. Даю возможность адаптации. Есть орхидеи, которые адаптируются быстрее. Есть те, которые адаптируются большее количество времени. Есть, которые даже могут больше года адаптироваться. Какие-то там у них наблюдаются, знаете, такие приспособленческие, поведенческие, пугающие нас очень часто моменты. Где-то корень начинает отгнивать, где-то лист теряет тургор. Но со временем, по моим наблюдениям, этот процесс останавливается, орхидея приспосабливается к тому потоку света, который можете вы предоставить либо подсветкой, либо, ну вот, например, Майя стоит у меня возле окошка, вот это все, что она, даже вот здесь, видите, не совсем много, потому что окно выше, но ей этого хватает. Точно так же ее соседкам орхидеям тоже этого хватает, а в солнечные дни я буду даже эту часть окна притенять, опускать жалюзи, потому что избыток солнца тоже негативно влияет на листовую массу, появляются ожоги, особенно у орхидей, которые стоят на подоконнике, либо вблизи от окна. Те, которые поодаль стоят, им рассеянный свет в достаточном количестве попадает на листовую пластину, фотосинтез происходит. В общем, девчонки, вот так вот мы заканчиваем свое цветение. Наш замечательный букет начинает немножко увядать. Но ничего, ничего, мы будем ждать нового цветения в новом цветочном сезоне. Этот сезон продолжается. Дело в том, что если бы это было домашнее цветение, у меня обычно домашнее цветение, девочки, не знаю, как у вас, но у меня оно стартует с конца ноября, с начала декабря. И до июня, а то и июля продолжается. Но есть орхидеи, которые доращивают свои цветоносы, выгоняют новые ответвления, и поэтому их процесс цветения кажется каким-то бесконечным. Все, друзья мои, рада была с вами пообщаться в этот солнечный день зимы 2023 года. Рада была и рада всегда. Была, есть и буду. Всегда рада вашим комментариям, вашим лайкам. Общайтесь в комментариях друг с другом, оставляйте свои советы, делитесь своим опытом. Мое это видео посвящено именно вот этому сорту замечательному. И надеюсь, что у вас тоже в коллекции есть и бабочки, и классический вид цветения этого замечательного сорта Майя. По вашим отзывам в предыдущих видео про этот сорт, вы меня обнадежили и сказали мне, что в принципе сорт стабильный и все с ним замечательно, нет никаких у вас трудностей с его выращиванием. Все, друзья мои, всех обнимаю. До скорых встреч на нашем канале. Посмотрите на эти замечательные яркие язычки пламени. Они, конечно, более яркие в начале цветения, но они сейчас также приобрели малиновый оттенок. Но это, в принципе, их, знаете как, эта картину не меняет. Симпатичная очень орхидея.